अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात पेश आमदा, यानी जो वाक़यात व हालात आपको पेश आए कि Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: если бы человек обладал глубоким пониманием событий из жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и хорошо знал, каково было положение мира в то время и что он сделал после того, как он был воздвигнут в качестве пророка, то восторженно сказал бы: Аллахумма солли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Я говорю истину, и это является не просто мыслью и предположением, а история мира и священный Коран свидетельствует о том, что благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершил что-то необыкновенное, из-за чего о нем было сказано: воистину Аллах и ангелы Его благословляют пророка. О вы те, которые уверовали, призывайте благословение Аллаха на него и приветствуйте его приветствием мира. Сура Аль-Ахзаб, аят 57. И такого призыва не было сделано больше в отношении никакого другого пророка. Только один этот человек пришел в этот мир преисполненным успехом и преисполненным восхвалением, и он был назван Мухаммадом, восхваляемым, саллаллаху алейхи вассалям. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: из этого аята стало ясно, что Всевышний Аллах для восхваления и прославления Его достоинства не ограничился использованием каких-то определенных слов. Он мог бы найти для этого слова, но он не сделал этого. Его благие дела заслуживают безграничных восхвалений. Такого рода аяты не использованы для описания достоинств никакого другого пророка. В его душе были такая правдивость и чистота, и его дела были настолько любимы Богом, что Всевышний Аллах повелел, чтобы отныне и навсегда люди призывали на него благословения в знак благодарности ему.
उसवा हसना को जब देखे तो जहां इस पर अमल करने और Так что обязанностью верующего всегда, когда он читает то учение, которое принес святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и видит его прекрасный пример, стараться действовать согласно этому, призывать на него благословение и приветствовать его миром за то, что этот великий благодетель человечества явил нам великий образец в каждом аспекте жизни в соответствии с учением Всевышнего Бога, и повелел нам действовать в соответствии с ним и указал нам те пути, идя по которым можно встретиться со Всевышним Богом. И Он указал нам пути обретения высочайшего уровня поклонения Всевышнему Аллаху. И Он создал верующих чувство долга в выполнении своих обязанностей по отношению к творению Всевышнего Аллаха, благодаря чему верующий может обрести благоволение Всевышнего Бога. Все это требует от нас, чтобы, призывая на Него благословение, мы сообщили миру о Его прекрасном примере и сообщили о Его красоте и Его благодеянии. Когда не мусульмане узнают о его жизни, то те люди, в сердцах которых есть малейшая справедливость, несмотря на все разногласия с исламом, они обязательно восхваляют прекрасные аспекты его жизни. В наше время противники ислама выдвигают обвинения в адрес святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и того учения, которое он принес. Эти люди, кажется, абсолютно лишены справедливости, или они еще не знакомы с прекрасными аспектами его жизни, или даже не стараются узнать о них так, чтобы познакомить мир с его прекрасными чертами. Так что познакомить мир с его прекрасными чертами является нашей обязанностью. И для этого мы должны, как я уже сказал, говорит Хузур, неоднократно использовать все имеющиеся у нас средства и возможности. На некоторых людей из-за того, что они обладают мирской природой, или из-за того, что они целиком погружены в этот мир, большое влияние оказывают мирские люди, а не духовные. И если о святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям, говорит какой-то мирской человек, не являющийся мусульманином, то его слова оказывают на них влияние. А если о нем говорит какой-то мусульманин, то они не слушают его. Да, когда об этом говорят их люди, то они начинают размышлять об этом, поэтому мы должны донести до них отзывы о святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям, и их богословов, ученых и писателей. Сейчас, говорит Хузур, я представлю вашему вниманию отзывы этих людей, которые они написали, находясь под тем впечатлением, которое произвели на них личность и жизнь святого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Некоторые из них были большими врагами ислама и оказывали ему сильное противодействие, но они были вынуждены писать о нем правду. Один писатель по имени Джордж Селл в обращении к читателям в переводе Корана пишет о Спейн Хеймсе, который написал книгу о святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям. Он написал о нем много плохого, но вынужден был написать о нем и правду.
लेकिन कम से कम इंसाफ लिखने को मजबूर था। वो लिखता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Джордж Селл пишет о Спейнхемсе, что хотя он и не был праведным человеком, но он был вынужден написать, основываясь на справедливости. Он пишет: Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, совершенным образом обладал всеми природными достоинствами. Он был очень красив внешне, был очень умным и проницательным. Образ его жизни был привлекателен для всех. Он проявлял заботу о бедных и ко всем относился одинаково. А в отношении противников он проявлял стойкость и смелость. Превыше всего для него было имя Всевышнего Аллаха. Он был суров к тем, кто ложно клялся, прелюбодеем, кровожадным и лживо обвиняющим, расточителем, скупым и свидетельствующим лживо. Он научил людей быть терпеливыми, подавать милостыню, быть милосердными к другим, быть благодарными, уважать родителей и пожилых людей. Большую часть времени он проводил в восхвалении и прославлении Бога. Несмотря на то, что он написал все это в некоторых местах своей книги, он выдвинул ложные обвинения против святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Писательница по имени Стэнли Лейн-Пул пишет: когда Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, вошел в свой родной город Мекку победителем, он простил всех своих кровожадных врагов. Это была такая победа и такое чистое вхождение в город в качестве победителя, равного которому нет в истории. Герберт Уэллс, профессор Герберт Уэллс в своей книге «Очерки истории» пишет: самым большим подтверждением истинности пророка ислама, саллаллаху алейхи вассалям, является то, что прежде всего в него уверовали самые близкие его люди, которые знали его лучше всех. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не был лживым претендующим, потому что невозможно отрицать ту истину, что ислам обладает многими хорошими качествами и великими достоинствами. Пророк ислама основал такое общество, в котором было покончено с несправедливостью и кровожадностью. Делеси Олери в своей книге «Ислам на распутье» пишет: история проясняет, однако, что легенда о фанатиках-мусульманах, несущихся через мир и насаждающих завоеванным народом ислам мечом, один из самых фантастических, абсурдных мифов, которые историки когда-либо повторяли. Махатма Ганди в журнале «Молодая Индия» пишет: «Я хотел узнать лучшего из тех, кто сегодня имеет бесспорную власть над сердцами миллионов людей. Я стал более чем уверен, что не меч завоевал исламу место в жизни в те дни. Это была непреклонная простота, высшее самопожертвование пророка, пристальное выполнение своих обязанностей, его большая преданность своим друзьям и последователям, его отвага, его бесстрашие, его абсолютная вера в Бога и свою собственную миссию. Этим, а не мечом, прокладывал он себе дорогу. Когда я закрыл второй том биографии пророка, мне стало очень жаль, что больше не могу прочесть о его великой жизни». Генерал-лейтенант сэр Джон Бэгот Глаб, который умер в 1986 году, пишет: какое бы мнение ни сложилось у читателя после прочтения этой книги,
Он не может отрицать того, что духовный опыт Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, содержит в себе удивительное сходство с духовными опытами, о которых говорится в Ветхом и Новом Завете, и духовными опытами христианских святых. И возможно, что он имел сходство с многочисленными откровениями и видениями последователей индуизма и других религий. Более того, чаще всего такие духовные опыты являются признаками начала святой и благочестивой жизни, и называть такого рода события самообманом не представляется правильным, потому что такого рода события являются общими для многих людей, которых разделяют тысячелетия и тысячи миль. И они, возможно, даже не слышали друг о друге, но в их событиях находится много необыкновенно общего. И неразумно утверждать, что все эти люди сами измыслили эти удивительно похожие видения и откровения, несмотря на то, что эти люди не знали о существовании друг друга. Дальше он пишет о переселении части первых мусульман в Эфиопию. Из этого списка переселившихся мусульман стало ясно, что в него вошли почти все те люди, которые приняли ислам, и только сам посланник, святой посланник, саллаллаху алейхи вассалям, и только малая часть его последователей остались среди жестоких жителей Мекки. Это доказывает, что он обладал высочайшим мужеством и твердостью веры. John William Draper अपनी किताब History of the Intellectual Development of Europe में लिखते हैं कि जस्टिनियन की वफात के 4 साल बाद Джон Уильям Репорт в своей книге «История интеллектуального развития Европы» пишет: через 4 года после смерти Юстиниана в 569 году по христианскому летоисчислению в Мекке родился человек, который оказал самое большое влияние на человечество. Этим человеком является Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, которого некоторые европейцы назвали лжецом. Но Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, имел такие достоинства, благодаря которым была решена судьба многих народов. Он был проповедником-борцом и был весьма красноречив на минбаре. А когда он вступал в бой, он проявлял храбрость. Его единственным вероубеждением было то, что Бог один. И для того, чтобы доказать эту истину, он не вступал в споры. Более того, научив своих последователей чистоте, молитве, посту и другим подобным вещам, он улучшил этим состояние общества на практике, и этот человек отдавал предпочтение творению милостыни перед всеми другими делами. Еще один из известных востоковедов, Вильям Монтгомери, в своей книге «Мухаммад в Медине» пишет: чем больше мы размышляем над начальной историей жизни Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и ислама, тем больше мы поражаемся его великим победам. Обстоятельства того времени дали ему такую возможность, которая дается очень немногим людям. Он был самым подходящим человеком для того времени. Если бы он не обладал дальновидностью, способностью править, упованием на Аллаха и твердой убежденностью в том, что его послал Всевышний Аллах, то в истории человечества не было бы этой очень важной главы. Я надеюсь, что эта книга о его жизни поможет понять этого великого сына Адама и по достоинству оценить его. Эти строки являются свидетельством того библиографа, который не проявляет положительного отношения к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Затем один известный христианский историк по имени преподобный Босфорд Смит пишет: в качестве духовного и светского лидера и правителя
В личности Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, соединились качества папы и императора. Он был духовным главой, но в нем не было никакой помпезности папы. Он был светским правителем, но он не нуждался в блеске императора. Если в этом мире какой-то человек имеет право претендовать на то, что он без регулярной армии, дворца и сбора налогов сохранил спокойствие и порядок в мире, то этим человеком мог быть только Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Он обладал силой и всей полнотой власти без всех этих средств. Этот же человек, господин Босфор Смит, в своей книге «Мухаммад и мухаммадизм» пишет: самыми первыми его миссию, пророчество и посланничество приняли те люди, которые хорошо знали его. Например, такие, как его жена, его слуга, его двоюродный брат и его давний друг, о котором Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: он был единственным человеком среди принявших ислам, который перед лицом опасности никогда не показывал своей спины и никогда не проявлял беспокойства. Подобно другим пророкам, судьба святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, была необычной, потому что его величие не признали только те люди, у которых не было правильного знания о его личности. Затем он пишет: Мухаммад не только запретил такие обычаи и традиции, как принесение в жертву людей, убийство новорожденных девочек, кровопролитные ссоры, женитьба на женщинах в неограниченном количестве, непрекращающаяся жестокость в отношении рабов, пьянство, азартные игры. Если бы он не сделал этого, то это продолжалось бы в Аравии и соседних странах. Он остановил все это. Тот же автор пишет: все то, что сделал святой Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, будучи правдивым в своей миссии и обладая глубокой верой в добро, не может сделать ни один человек, не обладающий глубокой убежденностью в своей правоте. Каждое событие его жизни подтверждает его любовь к истине, доказывает его глубокую убежденность человека, который старается дойти до цели своего вероучения, претерпев на этом пути всяческие притеснения. Далее он пишет: сказать, что Аравия нуждалась в преобразованиях, равносильно тому, что сказать, что Аравия нуждалась в приходе нового пророка. Если это так, то почему бы Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, не быть этим пророком? В наше время один автор по имени Спрингер доказал, что задолго до прихода святого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, существовало пророчество и ожидание нового пророка. Тот же автор написал: в целом у меня не вызывает удивления то, как много изменений произошло в жизни Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, но удивляет, как мало он при этом менялся. Его дни в качестве пастуха в пустыне, торговца в Сирии, дни его уединения в пещере Хира, как реформатор очень маленькой общины, его дни в изгнании в Медине и дни победоносного победителя, имея статус, равный статусу падишаха Ирана и императора Византии, свидетельствует о непоколебимой стойкости его личности. Мне не кажется, что если бы в жизни какого-либо другого человека произошли такие большие изменения, настолько мало изменилась бы его личность. Внешние обстоятельства жизни святого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, продолжали меняться, но его сущность, по-моему, осталась неизменной.
Вашингтон Ирвинг в своей книге «Жизнь Мухаммада» пишет: его военные победы не породили в нем ни гордости, ни тщеславия, как это неизбежно случилось бы, если бы он руководствовался эгоистичными целями и показным блеском. Если бы они были его личной целью, то они обязательно сделали бы его таким. В период своего величайшего могущества в нем сохранилась та же самая простота манер и внешности, которыми он обладал в самые трудные времена, до такой степени, что в то время, когда он был полновластным правителем, если кто-то проявлял к нему излишнее почтение, ему это не нравилось. Востоковед, еще один востоковед, сэр Уильям Муир, который написал много плохого об исламе, пишет: он всегда завершал каждое свое дело, и он никогда не брал ни одной вещи, если она не находилась прямо перед ним. При встрече с людьми во время разговора его лицо и все тело были полностью обращены к человеку, и при рукопожатии он никогда не отпускал руку первым. При встрече с незнакомым человеком он выслушивал его до конца, не прерывая разговор. На протяжении всей его жизни его сопровождала простота, присущая его натуре. Он имел привычку все делать сам. Когда он давал милостыню, он делал это своей рукой. В быту он помогал своим женам. Он был доступен для всех, как берег доступен для реки. Он с уважением и почтением приветствовал и принимал прибывающих к нему делегации. Прибытие к нему делегации и другие государственные дела подтверждает, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, обладал всеми качествами достойного правителя, но больше всего поражает то, что он не умел писать. Затем тот же самый Уильям Муир написал: одним из его хороших качеств является то, что он проявлял высокую нравственность и заботу о самом простом своем последователе. Отличительными качествами его нравственности были стыдливость, снисходительность, терпение, щедрость, смирение, и благодаря им он каждого человека, который находился в его обществе, делал влюбленным в него. Он очень не любил отказывать людям, а когда он не мог выполнить просьбу просящего, он предпочитал промолчать. И никто никогда не слышал, чтобы он отверг приглашение кого-либо, каким бы незначительным оно ни было. И он никогда не отверг ни одного подарка, каким бы маленьким он ни был. Его необыкновенным качеством было то, что в его обществе каждый человек считал себя важным из гостей. Если он видел кого-либо радующимся своему успеху, он с большим энтузиазмом жал его руку и обнимал его. Он очень мягко относился к обездоленным людям и был внимателен к ним. Он с большой нежностью относился к детям и не испытывал никакого стеснения, приветствуя играющих детей. Он приглашал людей разделить с ними трапезу даже во время голода, и он всегда старался создать облегчение для каждого человека. Мягкость и сострадание являются теми его качествами, которые выделяются из всех остальных его качеств. Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был преданным другом. Он любил Абу Бакра больше, чем родного брата, и он любил Али так, как отец любит своего сына. А Зайд, который был освобожденным им рабом, предпочел остаться в Мекке, чем уехать со своим отцом. И, ухватившись за его одежду, он сказал ему: «Я никогда не покину вас, вы являетесь моей матерью и моим отцом». И такие дружеские отношения сохранились между ними до смерти Зайда, а после его смерти он относился с любовью к его сыну Усаме.
У него были особые отношения также с Усманом и Умаром. Во время принятия присяги довольства при Худайбии для защиты своего захваченного в плен зятя он дал обет, который является образцом его истинной дружбы. Есть еще много других событий из его жизни, которые можно представить в качестве непоколебимой любви Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, к людям. Проявление его любви никогда не было неуместным. Более того, каждое событие его жизни является отражением его горячей любви к людям. Затем он пишет: в тот период, когда он находился на вершине своего могущества, он остался справедливым и умеренным. Его мягкость в отношении к противникам, которые принимали его притязания, были нисколько не меньше, чем по отношению к своим последователям. Долгие и мучительные гонения должны были привести к тому, что когда он вошел победителем в Мекку, в ней должны были пылать пожары и литься кровь притеснителей. Но Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, за исключением нескольких преступников, объявил о всеобщей амнистии, несмотря на все их издевательства, оскорбления, несправедливость и притеснение. Он оказал им благодеяние. Еще одним блестящим примером его прощения является то, что он простил того Абдуллу и других лицемеров в Медине, которые многие годы препятствовали исполнению его планов и мешали его правлению. Он также очень мягко относился к тем племенам, которые до тех пор, пока над ними не была одержана победа, не подчинились ему. Вильям Мюр также пишет: знамением, свидетельствующим об истинности Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, является то, что все те люди, которые уверовали в него в начале его миссии, обладали высоким нравом. Хотя этот автор написал о Коране много плохого, но здесь он дает положительную оценку. Далее он пишет: более того, его близкие друзья и члены его семьи, которые хорошо знали о его личной жизни, не видели никаких недостатков в его характере, которые обычно бывают у лицемера-обманщика в отношениях с семьей и с друзьями. Сэр Томас Карлайл, говоря о том, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был неграмотен, пишет: есть еще одна вещь, о которой нам никогда не следует забывать. Он не получил никакого образования ни в какой школе, у него не было ничего подобного тому, что мы называем школьным образованием. Искусство письма для арабов было новым, и мнение о том, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, не умел писать, представляется истинным. Все свои знания он получил из жизни пустыни и своего личного опыта. Что они могли получить из того, что видели их глаза и могло прийти им в голову на их территории, покрытой тьмой невежества? Более того, еще больше удивления вызывает то, что им даже были недоступны книги. В темной пустыне Аравии не было ничего, кроме того, что они слышали друг от друга и их личного опыта. Те мудрые вещи, которые были до него в других местах, кроме Аравии, поскольку они были недоступны для них, то они для них словно не существовали вовсе. Там не было ни одного правителя и богослова, который бы общался с этим великим человеком. В этой темной пустыне он был одним, и не было никого, кто бы мог помочь ему. Он вырос, находясь в окружении природы и своих мыслей. Затем этот автор пишет о его женитьбах и семейных отношениях. Как он стал спутником Хадиджи, и как он стал организатором бизнеса этой богатой вдовы. Он путешествовал, занимался торговлей на базарах Сирии. Как он все это делал? Каждый прекрасно знает, что все это он делал с большой преданностью и мастерством. Как в сердце Хадиджи появилось чувство уважения и благодарности к нему. История их свадьбы, как рассказали многие писатели Аравии, является очень привлекательной и достойной понимания. Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, было 25 лет, Хадидже было 40 лет. Но, несмотря на это, она была очень красива. Он прожил с этой благодетельницей свою жизнь, наполненную любовью и спокойствием.
Он действительно любил Хадиджу и принадлежал только ей. Тот факт, что он так прожил этот период своей жизни, препятствует тому, чтобы называть его ложным пророком. Этот период своей жизни он прожил таким образом, что его невозможно ни в чем обвинить. Этот период, во время которого прошла его молодость, он прожил очень простой, спокойной жизнью. Затем Томас Карлайл также пишет: «Среди нас, то есть христиан, распространено такое мнение, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был очень искусным по своей природе человеком, и он ложно претендовал на пророчество, и его религия является нагромождением безумия и ложных представлений. Все это в глазах людей теперь становится неверным. Все те ложные вещи, которые измышлены его фанатичными противниками христианами, стали причиной нашего бесчестия. А те слова, которые слетели с языка этого человека 1200 лет назад, стали наставлением для 18 миллионов людей». Хузур поясняет, он сказал это в 19 веке, 200 лет тому назад. В настоящее время в Мухаммада верит больше людей, чем убежденно верующих в слова какого-либо другого человека. По-моему, не может быть ничего хуже того представления, что эту религию мог распространить лжец. Французский философ и историк по имени Ламарин в своей истории Турции пишет: «Если величие цели, малое количество средств и потрясающие результаты являются тремя критериями человеческого гения, кто мог осмелиться сравнить какого-либо великого человека в современной истории с Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям? Самые знаменитые люди создавали лишь оружие, законы и империи. Они в лучшем случае создавали лишь материальные блага, которые часто рушились у них на глазах. Этот человек не только руководил армиями, законами, империями, народами и династиями, но миллионами людей на 1/3 земного шара. Более того, он влиял на престолы богов, религии, идеи, верований, души, всего. Снисходительность в победе и его честолюбие, которое было полностью подчинено одной идее. Но ни в коем случае не стремление к империи, его непрерывная молитва, его таинственное общение с Богом, его смерть, его триумф после смерти — все это свидетельствует не об обмане, а о твердой убежденности, которая дала ему силы восстановить догмат. Этот догмат был двойственен: единство Бога и нематериальность Бога. Первое свидетельствует о том, чем Бог является, второе о том, чего в Боге нет. Одно — свержение ложных божеств с помощью меча, другое — распространение идей с помощью слов. Философ, оратор, апостол, законодатель, воин, покоритель мыслей, реставратор рациональной веры, культа без идолов, основатель 20 земных империй и одной духовной — это Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Что касается всех критериев, которыми может быть измерено величие человека, напрашивается вопрос: есть ли человек более великий, чем он? Джон Девенпорт пишет: «Разве можно представить себе, что тот человек, который вместо низкого идолопоклонничества, в которое были погружены люди на его родине, то есть жители Аравии, установив поклонение истинному Богу, ввел поклонение истинному Богу и сделал такие улучшения, которые остаются навечно, может быть ложным пророком? Разве мы можем назвать этого энергичного, полного энтузиазма реформатора обманщиком? Разве мы можем сказать, что все дела этого человека были основаны на обмане? Нет, мы не можем этого сказать. Нет никакого сомнения в том, что что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, с самого первого ниспосланного ему откровения и до последнего своего вздоха оставался стойким и энергичным, и для этого нет никакой причины, кроме его доброго намерения и честности. Те люди, которые постоянно находились рядом с ним, тоже никогда не сомневались в нем и не подозревали его в притворстве». Затем он пишет: «С полной убежденностью можно сказать,
что если бы принцы Запада стали правителями Азии, вместо мусульманских борцов за веру и турок, то они не проявили бы той религиозной терпимости, которую мусульмане проявили по отношению к христианству. Потому что христианство, даже последователи своей религии, с которыми имелись расхождения, сделало целью фанатизма, несправедливости и насилия. Затем Джон Девенпорт пишет: нет никакого сомнения в том, что среди всех справедливых людей и победителей нет ни одного человека, чья жизнь описана более подробно и правдиво, чем жизнь Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Затем Майкл Харт в своей книге «100 величайших людей в истории» пишет: то, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, стоит на первом месте в моем перечне самых влиятельных исторических лиц, может удивить одних читателей, а у других вызовет возражение. Однако это единственный человек в истории, чья деятельность была чрезвычайно успешной и в религиозной и светской областях. Возникает вопрос, как и кто может определить, какое влияние оказал Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, на историю человечества? Подобно другим религиям, ислам оставил очень глубокий след в жизни своих последователей. И это является причиной того, что в этой книге основателям великих религий отведено очень важное место. Согласно одному предположению, количество христиан в мире в 2 раза больше, чем количество мусульман. Это относится к тому времени, когда он это написал. Далее он пишет: в этой связи вам может показаться странным, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, здесь поставлен выше Иисуса мир ему. Но для этого есть 2 важных основания. Во-первых, Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сыграл более важную роль в развитии ислама, нежели Иисус в развитии христианства. Хотя Иисус заложил основу морали и философии христианства, поскольку эти нормы отличаются от иудейских, но именно святой Павел, внесший основной вклад в создание христианского богословия, является автором значительной части Нового Завета. Тогда как в исламе ответственным за все нравственные и религиозные заповеди является Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И он сам придал форму этой новой религии и сыграл основную роль в введении в жизнь этого учения. Кроме этого, святую книгу мусульман Коран, основанную на глубоком понимании сути вещей, написал Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Хузур поясняет: да, противники ислама говорят так. Далее он пишет, о которой он, то есть Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что она была внушена ему Всевышним Аллахом. Большая часть Корана была сохранена в письменном виде еще при жизни Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. А по прошествии короткого периода времени после его смерти его сохранили в полностью собранном виде. Поэтому Коран отражает истинное учение и представление Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Есть одна школа мысли, считающая, что Коран является его словами, тогда как нет никакого цельного свода учения Иисуса, алейхиссалям. У мусульман Коран имеет ту же самую важность, какую у христиан имеет Библия. Поэтому посредством Корана Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, полностью влиял на людей. Вероятно также, что относительное влияние Мухаммада на мусульман сильнее, чем соединенное влияние Иисуса и святого Павла на христиан. А на чисто религиозном уровне, по-видимому, влияние Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, на историю человечества было не меньше, чем влияние Иисуса. Кроме того, пророк, в отличие от Иисуса, был не только религиозным, но и светским лидером. फिर कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग तहरीर करती हैं
Словом, он был лидером в каждой сфере. Кэрин Армстронг в своей книге «Мухаммад. Биография пророка» пишет: для установления единобожия, основанного на единстве, Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, пришлось начать свое дело с нуля. Когда он начал осуществлять свою миссию, ему не дали спокойно делать это. Народ Аравии совершенно не был готов к принятию единобожия. Эти люди еще не были способны принять воззрение такого высокого уровня. Ознакомление этих любящих насилия людей и это страшное общество могли быть очень опасными, и Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, конечно, был бы очень счастливым человеком, если бы он смог сохранить жизнь в этом обществе. Факт заключается в том, что большая часть времени жизнь Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, подвергалась опасности, и его спасение является почти чудом. Но в конце концов Мухаммад оказался победителем. К концу своей жизни Мухаммад уничтожил старую традицию вражды между племенами, и в арабском обществе не стало проблемы не исповедовать никакой религии. Теперь арабский народ был готов войти в новую эру своей истории. Затем Кэрин Армстронг пишет о христианстве. В конце концов, это Запад, а не ислам, запретил религиозные дискуссии. Во время крестовых походов Европа словно обезумела, подавляя все иные теории. И то, с какой агрессивностью она подавляла своих противников, невозможно найти в истории религии. Угнетение всех имеющих иное мнение, притеснение протестантов католиками и притеснение католиков протестантами были основаны на тех тонких расхождениях в религии, которые ислам и иудаизм предоставили возможность человеку решать самостоятельно на основе своего личного выбора. Христианское вероучение о вероотступничестве, не имеющее ничего общего ни с иудаизмом, ни с исламом, ведет мысли человека о Боге до такого предела, который невозможно принять. Более того, оно приводит его к многобожию. Ани Безант в своей книге «Жизнь и учение Мухаммада» пишет: для человека, прочитавшего о жизни и характере этого великого арабского пророка и знающего, какое учение он принес и как он прожил свою жизнь, невозможно не относиться с почтением к этому великому пророку Бога. Все то, что я говорю, возможно, известно многим людям, но когда бы я ни читал о нем, у меня каждый раз появляется новое желание проявить свое почтение ему, и у меня появляются новые образы для его восхваления. Затем Рут Крэнстон в книге «Мировые религии» пишет: Мухаммад из Аравии никогда не начинал войну или кровопролитие. Все его войны были ради самообороны. Все свои войны он вел ради продолжения своей жизни. И он воевал тем оружием и теми методами, которые были приняты в то время. Убежденно можно сказать, что из 1400 миллионов эта книга была издана в 1949 году. Из 1400 миллионов христиан, которые убили недавно более 120 тысяч человек одной бомбой, нет ни одной нации или народа, который может с подозрением смотреть на того лидера, который вел войны, во время которых было убито мечом 500-600 человек. Сравнение убийств темного VII века, совершенных руками пророка Аравии, в то время, когда люди жаждали крови, с убийствами просвещенного XX века, является ничем иным, как глупостью. Не говоря уже о тех убийствах, которые совершались во время инквизиции и крестовых походов, участники которых написали, что они стояли по колени в крови убитых ими неверующих.
Годфри Хиггинс в своей книге «Апология Мухаммада» пишет: слышно много ругательств христианских священников религии Мухаммада за ее нетерпимость и фанатизм. Это является удивительным утверждением и лицемерием. Кто изгнал из Испании тех христиан, которые раньше были мусульманами, только потому, что они, по их мнению, не были истинными христианами? Кто убил и сделал рабами сотни тысяч людей в Мексике и Перу из-за того, что они не были христианами? И каким был прекрасным и разительно отличающимся от этого пример, который мусульмане показали в Греции? Они позволили веками спокойно существовать христианам, их священникам и патриархам, и их религии, и сохранили их церкви и имущество. Он сделал такое сравнение мусульман и христиан. Затем тот же Годфри Хиггинс пишет: в истории всех халифов ислама не найдется и половины такого позора, как инквизиция. Нет ни одного такого случая, чтобы из-за разногласий в вере сожгли кого-то или предали смерти только из-за того, что он не принял ислам как религию. Это было следствием того учения, которое святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал мусульманам. Эдвард Гиббон в своей книге «История империи сарацинов» пишет: большое удивление у нас вызывает продолжительность существования его религии, чем проповедование его религии. Те чистые и совершенные следы, которые святой Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, оставил в Мекке и Медине, даже по прошествии 1200 лет сохраняют новообращенные последователи Корана из Индии, Африки, Турции. Последователи Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, стойко противостояли всем испытаниям и обвинениям в том, что их религия является плодом человеческой мысли. Простым и непоколебимым является признание последователей ислама, что он верит в Бога и посланника Бога Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Представление о Боге в умах мусульман не исказилось до того, чтобы превратиться в какого-то видимого идола. Выражение почтения к пророку ислама не превосходило его человеческих качеств, и его последователи сохраняют живое слово с чувством благодарности и благоговейного почтения, оставаясь в рамках разума и религии. Он этим хочет сказать, что в отличие от мусульман, христиане приняли человека за Бога. Дай Аллах, чтобы мир, поняв статус этого человека, вместо того, чтобы стараться не иметь к нему никакого отношения или противодействовать и издеваться над ним, старался искать у него убежище, чтобы быть спасенным от кары Всевышнего Аллаха. Единственным спасителем этого мира является только святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Эти слова подтвердит каждый любящий истину, справедливый не мусульманин. Это видно из тех цитат, которые я сегодня прочитал, говорит Хузур, и которых еще очень много. Истинность первых пророков подтверждается посредством него, саллаллаху алейхи вассалям, и благодаря следованию ему. И это есть тот статус печати пророков, распространять весть о котором должен каждый мусульманин Ахмади. И он должен приложить для этого все усилия. В этой связи я хочу сообщить о том, говорит Хузур, что вчера в Раббе началась конференция, организованная мусульманами не Ахмади, названная «Печать пророков», которая сегодня завершается, на которой не говорилось ничего, кроме как о политике и тех вещей, которые портят нравственность, а также ругательства в адрес мусульман Ахмади и злословий Хазрата Обетованного Мессии Махди алейхиссалам. Хотя все это они делают якобы во имя любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и защиты печати пророка. Пусть Всевышний Аллах уразумит этих людей. Они думают, что этим они сообщают миру о статусе печати пророков. Как бы то ни было, это их дело.
А обязанностью каждого мусульманина Ахмади, как я уже сказал, говорит Хузур, является сообщить миру истинное понимание печати пророков. И это возможно только в том случае, когда мы будем распространять его весть по Всевышнему миру, по всему миру. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность и возможность сделать это. 2 недели назад, 21 сентября, в своей пятничной проповеди, говорит Хузур, я сказал о том, что все мусульманские юристы должны собраться вместе. Не знаю, соберутся ли вместе мусульманские юристы, но юристы-мусульмане Ахмади уже начали что-то делать. Они собрали кое-какие материалы и сделали выводы на тему, что можно предпринять для защиты религиозных чувств и какие могут быть установлены пределы свободы выражения своего мнения в Пакистане. Рассмотрев решения судов различных стран в соответствии с их законами, а также рассмотрев международные законы, они составили список вопросов, которые и прислали мне. И я разослал их в различные страны ахмадийским юристам, говорит Хузур. Потому что один наш юрист в Пакистане сообщил, что когда он вместе с неахмадийскими юристами думал над тем, что можно сделать для решения этой проблемы, они сказали ему, что если кто-то может сделать это организованно, то это только ахмадийская община. Поэтому вы и поднимаете эти вопросы в мире. Хузур говорит, я разослал эти вопросы ахмадийским юристам в различные страны, чтобы они поразмышляли над этим и сообщили мне о том, что можно сделать в этой связи. Они должны это сделать как можно быстрее и сообщить мне о своем мнении, чтобы юристы всего мира обменялись своими мнениями, и после этого будут сделаны выводы, и согласно им можно будет что-то сделать. Молитесь за всех ахмадийских юристов, чтобы Всевышний Аллах дал им возможность быстро сделать это дело. Также мусульмане Ахмади, политики, должны рассказывать на всех форумах, в которых они участвуют, о том, что необходимо ввести разумные ограничения свободы выражения своего мнения. В ином случае мир погрузится в еще большие смуты. Я также, говорит Хузур, хочу призвать всех вас молиться за всю мусульманскую умму. И как я уже это неоднократно делал, чтобы Всевышний Аллах даровал разум мусульманским лидерам, чтобы они не проливали кровь своих граждан. И пусть Всевышний Аллах даст разум гражданам, чтобы они не стали инструментом в руках нечестных лидеров своих стран. И пусть Аллах даст разум правителям мусульманских стран, чтобы они не становились инструментом в руках немусульманских государств и не нападали друг на друга. В эти дни Сирия и Турция обмениваются между собой ударами. Это является делом тех противников мусульман, которые создают ссоры между мусульманскими странами. Извлекая из этого пользу, в эти дни они проявляют повышенную активность, и в их планах это стоит на первом месте. Но, к сожалению, мусульмане этого не понимают. Пусть Всевышний Аллах защитит мусульманскую умму и вразумит этих людей, чтобы они поняли эту реальность и стали исполняющими свои обязанности. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по нескольким умершим. Имя первого покойного господин Хаваджа Захур Ахмад, сын Хаваджа Захур Ахмада, живший в Кутмумина в области Саргода. Ахмадиат пришел в их семью во время его прадедушки Хаджи Амирдина. Хаваджа Хузур Ахмад обрел мученическую смерть вчера ночью. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Семья покойного шахида занималась торговлей. Они долгое время жили в Кутмумине, а потом переехали в Саргаду. Они были торговцами,
И, как я уже сказал, говорит Хузур, он обрел мученическую смерть вчера ночью, примерно в 9:15 вечера. Он выехал на велосипеде по своим делам. Двое неизвестных на мотоцикле поджидали его на улице. Они расстреляли его из пистолета. Пуля попала ему в шею под левым ухом. Совершив это нападение, они скрылись с места преступления. Когда какой-то пешеход увидел это, и он сразу же позвонил в службу спасения. Раненого повезли в больницу, но по дороге он скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный долгое время подвергался притеснениям на религиозной почве. Он взял в аренду помещение для своего магазина, но его противники заставляли хозяина расторгнуть договор аренды. Но он отказывался это сделать. Противники чинили Хаваджи Захуру Ахмаду всяческие препятствия. Иногда заливали замок на его магазине клеем, иногда собирали толпу, которая наносила ущерб его магазину, уничтожая его товары. Говоря коротко, они причинили ему все виды мучений, которые они могли причинить. Но он оставался стойким и продолжал делать свое дело, заниматься торговлей. Он был очень простым человеком. Несмотря на то, что он был обеспеченным человеком, для совершения своих повседневных дел он ездил на велосипеде. Он активно участвовал в делах общины и был очень правдивым человеком. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. У него осталась жена, 2 сына и 3 дочери. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и мужество. Имя второй покойной госпожа Аматус Сами, которая была дочерью хазрата доктора Мир Мухаммад Исмаила и женой господина Сахмибзада Мирза Рафи Ахмада. Она скончалась 3 октября в 10 часов утра в Рабве. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она родилась в 1937 году и начальное образование получила в Кадиане, а школу закончила уже в Пакистане после переселения. В 1952 году хазрат обетованный реформатор прочитал ее никах со своим сыном, господином Мирзой Рафи Ахмадом. А в декабре 1953 года она переехала в дом своего мужа. Ее сын рассказал, что поскольку в настоящее время день свадьбы является большим торжеством и соблюдаются различные церемонии и традиции, она рассказала своему сыну, что ее свадьба состоялась во время Джальсы Салана. Это был последний день Джальсы, 28 декабря, и она осуществляла служение в качестве волонтера, а когда она вечером пришла домой, мама сказала ей, что завтра состоится твоя свадьба. В это время ее руки были грязными от сажи, поскольку она мыла большие казаны. Ее подруги очистили и помыли ей руки, и на следующий день, безо всякой церемонии раскрашивания рук хной, состоялась ее свадьба. В 1991 году в Лондоне ей была сделана операция аортокоронарного шунтирования на сердце. Врач, который сделал операцию, сказал, что она очень терпеливая женщина. Он не видел такого терпения ни у одного больного и назвал ее своим самым лучшим пациентом. До этого у нее был рак, но она все свои болезни встречала с большим терпением, стойкостью и мужеством. Во время Джальсы Салана она очень хорошо служила гостям. Ее дом всегда был полон гостей, но несмотря на это, она совершала свое служение в качестве волонтера. Она очень хорошо относилась к своим слугам и никогда никого не ругала. Ее дети рассказывали, что она раздавала милостыню настолько скрытно, что даже они этого не видели. У нее был священный Коран маленького формата, который она читала ежедневно.
Ее дети говорят, что она всегда видела в ее руках священный Коран. Она относилась к Ахмадийскому халифату с искренностью и преданностью и наставляла своих детей, что в этом содержится благословение и добро. Поэтому продолжайте и делать это, и вы это делаете. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю и дарует ее детям возможность продолжать ее добрые дела. Имя третьего покойного Чодри Халид Ахмад, сын Чодри Мухаммад Рашифа из Сахивала. 20 сентября 2012 года в Германии он попал в автомобильную аварию, после которой находился в коме, и 1 октября 2012 года в возрасте 79 лет он скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 13 октября 1933 года в деревне Талванди, Анаятхан района Пасрур, области Сиалкот. Его отец Чодри Мухаммад Шариф был сподвижником обетованного Мессии алейхиссалам. Его отец был амиром Ахмадийской общины Сахивала в области Сахивала около 40 лет. Его дед Хазрат Наваб Мухаммаддин совершил большое служение при приобретении общины участка земли в Раббе. Покойный был зятем Чодри Шах Наваза и Маджиды, дочери Шах Наваза, которую здесь в Англии многие люди знают. Покойный был заместителем председателя Ахмадийской общины района Дифанс в Карачи. Он занимал эту должность последние 10 лет. Он также был членом Центрального комитета судей, а также директором фонда Фазли Умар. Я тоже некоторое время был членом комитета судей и работал вместе с ним, говорит Хузур. По милости Всевышнего Аллаха, он был очень мудрым человеком и активно совершал финансовые пожертвования. Его отношения с Ахмадийским халифатом были очень искренними и преданными. Он всегда приезжал на Джасу Салана в Великобритании. Несмотря на то, что он был богатым человеком, он был очень простым человеком, с улыбкой встречал всех людей и оказывал помощь бедным людям. Кто-то рассказал мне, что у него работал один слуга из Бангладеш, и однажды он очень сильно рассердился на него за что-то, и очень громко объяснил ему об этом. А вечером, когда он вернулся домой, его жена сказала ему: «Наш слуга целый день был очень грустным из-за того, что его господин отругал его». Он сказал своей жене: «Мне очень жаль, но я не ругал его, но если он так думает, то я сейчас пойду и попрошу у него прощения». Вот таким простым человеком он был. Он всегда заботился о тех индусах, которые работали на его земле в Синди. Узнав о его смерти, они сказали, что тоже приедут в Раббу на его похороны. У него в деревне работали женщины, которые собирали перец и хлопок. И он всегда говорил: «Давайте зарплату этим женщинам, а не их мужьям, которые забирают ее себе». Его менеджер рассказал, что он очень заботился о своих работниках из-за опасной ситуации в Синди. Он всегда звонил и спрашивал об их делах. Он был очень искренним и спрашивал, и чистым человеком. Он ежемесячно жертвовал деньги вдовам и сиротам и заботился о них, чтобы об этом никто не знал. Он очень хорошо относился к своим близким и ко всем другим людям. У него осталась жена, 2 сына и 1 дочь. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями в раю покойного и дарует возможность детям и родственникам продолжать его добрые дела. Как я уже сказал, говорит Хузур, после пятничной молитвы я возглавлю молитву Джаназа Гайб по всем этим покойным. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر